Украинскую успел Спелкуетесь. А чего вы взяли? Мне послышалось. Наверное. Слава добрый день. Ну, похоже, я в Белгороде просто. В Белгорде просто живу. Тут, тут украинский, украинский язык достаточно часто, да. Я смотрел ваши ролики. Кто у меня? Я смотрел ваши ролики. А, ну тогда не буду вам голову морочить. О чем хотели поговорить? Ну давайте поговорим. Вы откуда? Давайте поговорим. Вы откуда? Кубань. Вы с Кубани. Просто у меня показывает ФРГ. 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 Ну не Мэтчина Кубань. Ну хорошо. Мне, интересно как, мне интересно, как жители Кубани сегодня относятся к украинскому языку. Кто-нибудь еще говорит? Ну, по селам, может быть, по хуторам. Просто мне многие вот. жители Кубани утверждают, что э, не осталось больше, не осталось осталось больше по Все говорят по-русски. Ну, есть, есть. Раскакивает. Немного. Молодежь в школе вообще как бы не общается. Ну, естественно. Старики есть. Старики, старики. А, потому что я когда а в детстве я, когда приезжал к вам на Кубань, а я приезжал, а я приезжал в детстве к вам Кубань, кубань. А, меня там иначе а, как Махталем не уначе, называли. Как меня называли, а я из Украины, а приезжал. Я из Украины приезжал. Ну да. Так же, как и донецкого жителя на западе Украины точно так же называли Махталем. Все больше из-за языка. Все больше из языка. Ты, я же приезжал, с... приезжал. Из... приезжал из русифицированного Харькова. Из русифицированного Харькова. А село разговаривало... Я думаю, в большинстве своем по Украине. Больше из-за мышления. Как? Я думаю, как? больше из-за советского мышления. Ну, так это, в общем-то, вещи во многом тождественные. Советское мышление и насаждалось, и русификация вместе с советским мышлением. С советским мышлением Особенно мы на крупных городов городах. Особенно крупных кропных городах. И в Российской империи насаждалась. И в Российской империи насаждалась, и в Советском Союзе. Насаждалась и в Советском Получить образование в, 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 в хакерном языке лучше. было нереально лучше. То есть в школе можно было? У нас было две да, школы. У нас смешанные. было две школы смешанных. А все остальные школы, а, все остальные были, школы русские, были русские. А наши учебные, учебные заведения, учебные заведения ну, кроме специализированных а в филологии, они были, они исключительно, были на исключительно на русском. Это русификация а называется. Как вы думаете, зачем Сталин в 1944 году выселил крымских татар и часть населения Кавказа? Какая была основная цель? Заселить туда... Uh, uh, понимаете, как бы, в чем понимаете дело? как бы в чем дело? Что Сталин, что, что, сегодня, Сталин, Путин что сегодня Путин используют одни и те, методы. Одни и те же Сталиных методы. Просто Сталин их жестче использовал. А Путин, а, Путин ну, думаю, ссыться ну, просто. просто. Замещение населения куперов территории. территории. Э, потому что для Москвы окраины, окраины СССР, СССР, по сути, были оккупированными территориями, как и сегодня для Москвы. для Москвы, все республики РСР, Рос... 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 Федерации. Ну, а сколько населения Крымских татар было в 1944 году? Я не знаю. Несколько сот тысяч. Тысяч. Ну, они особо не влияли там на русификацию, не русификацию. Сталин ну, Сталин это ну, объяснял предус... сотрудничеством с Гитлером. Ну, это пропаганда, вы же понимаете. Конечно. Основная цель Сталина была это война с Турцией. Он из своего тыла убирал турскоязычное население. Замещение населения оккупированных территорий. За, готовился... В уголовном международном праве это называется именно так. Он готовился к войне с Турцией. Кстати, Турция во Второй мировой войне в чью сторону занимала? Без понятия правильно, она была нейтральная страна, то есть после развала в 1918 году Османской ну, империи. еще, была еще цари российские, мне кажется, мечтали об Босфоре. Босфоре, а Сталин, а Сталин ну, от них, от чем них мало чем отличался. Москва, Третий Рим, Константинополь, mm -hmm. родную гавань. Именно-именно. Ну, основная цель, вы правильно сказали, это Босфор, контроль, контроль босфорского ну, правительства. Ну естественно. Любая война, ну, война война только, Турция, за, это и может только за это и может вестись. Но Турция скажем, быстро опомнилась и в 1952 году вступила в НАТО. Да, это да. И войны не состоялось. Но основная цель это была подготовка к войне. Но опять-таки, опять методы, которыми методы, это которыми делалось, делалось они, преступны. они преступны. В международном это уголовном нет. праве Ой. это имеет конкретное название, о котором я уже говорил. Но ну, я думаю, в международном праве это название появилось уже после 45-го года. До 45 -го... Возможно, когда оно появилось, я не знаю, но оно существует и э, применяется в международном уголовном праве. Это считается военным преступлением. А до вы срока думаете, до срока, да? за какие деньги Сталин провел в 30-е годы индустриализацию Советского Союза? Еще раз спросите, я не услышал. В 30-е годы Сталин провел индустриализацию. Сначала деньги были с продажи имущества Российской империи. Награбленного. Это первое но Это еще, первый день еще а Потом он привлекал, а потом он привлекал иностранных, инженеров иностранных инженеров для строительства. А в каком году Советский Союз признали в Лиге наций? Ну, в 30-х. В конце 30 30-х. 30 30 30 30 в 32-м году. 33-м, мне кажется. Ну, скажем, 32 й 33 й не будем спорить. Ну, к чему вопрос? А как это относится к деньгам, которые Сталин нашел? Индустриализация проходила намного раньше, 1932 года. С 29 -го года она началась. Да, да. А как со страной, которая не в Лиге Наций, могли торговать иностранные инвесторы? Ну, как-то торговали. Капитализм. Ну, капитализм. Подпольно. Капитализм. Капитализм. Вы же знаете, что 80% предприятий было построено в Соединенных Штатах и перевезено, перевезено на сюда, да, в Советский Союз. А как вы думаете? Разобрано, а потом собрано по новой. А может быть и больше. Как вы думаете, зачем Соединенные Штаты, Советский Союз напичкивали... Вы думаете, заул? что у них существовала какая-то цель... Можно я закончу предложение, а вы потом ответите? А, пожалуйста. Какая была цель в Соединенных Штатах напичкивать Советский Союз заводами по производству танков, самолетов? Нет, -не -не, тут вы не правы. Соединенные Штаты напичкивали Советский, Советский, Союз, Советский Союз заводами, про, заводами по производству про, алюминия, алюминия, металлов, металлов металлопроката. металлопроката. Сарпинский танковый завод кто построил? Американцы. Но ну, он был на месте паровозного завода. Единственное, что здесь американцы поставили очень немаловажную э, вещь, это э, станок, который, станок, который его не было нигде его в мире, было, пробок, нигде США, в, мире в США, погон который мог погон танковой башни делать. Без этого, без этого без этого оборудования, оборудования, оборудования. Т-34 не было. 4 -4 вы же понимаете железяки или стены Так завода, скажите, а вы не считаете, нет? что вот это как-то оправдывает преступление Сталина? Абсолютно Нет. Сказать, что это... А Славу, то, что капитализм это ваш... иногда при... беспринципиально циничен, ну кто бы с этим спорил. Ну погодите, капитализм не строил заводы по производству носков, трусов, Как машины, он не строил. В, в Соединенных Штатах строил. Я а сказать, в Советском за... Союзе он строил Сами... то, за что платил Сталин. Откуда у Сталина были деньги? Ну, во-первых, у Сталина была обширная, агентура. была обширная агентура. А деньги Сталин, а деньги получал? Сталин получал от воровства, от воровства того, того, что, что принесла того, Российская принесла империя. Вы вообще понимаете, какие-то инвестиции в страну были? Ну, огромные, конечно. конечно. Во-первых, ну, было ограблено огромное... население, в основном сельское население. Весь хлеб из Советского Союза уходил на запад. За счет, этого, за счет этого, за счет этого, во многих, многих регионах Советского Союза Советского люди Союза, умирали с а в Украине а даже украине детей, даже собственно, детей, хили. собственно хили. А это огромные а деньги, себе совместимые с заводами, которые построили Соединенные Штаты. вполне урожайность 32 -го года не, или 30 -го года. Не, не надо, не надо уповать года. на урожайность. Это вот как раз это элемент пропаганды, про который вы говорили немножко ранее. Урожайность и 32 -го, и 33 -го года была вполне приемлемая. Просто когда у тебя забирают все, все полностью, подчастую. Вы поймите, не было техники. И урожайность полностью в Советском Союзе, даже... В как России, же не было техники? А, а как была... же Харьковский тракторный завод, который еще при Ленине? Начал работать и выпускать тракторы. Выпускать тракторы. Ну, сколько тракторов? Ну, я ну, не знаю, сколько. Ну, а вы знаете, сколько тракторов выпускал трактор завод? Да? Это во-первых. А во-вторых, почти ну, все весь, весь мир находился, находился на в, таком в, в, таком в таком состоянии. Такой состоянии, механизации не, не, было там там не было нигде. И э, Где, урожай 60 центнеров с гектара, диктор, тогда нам не собирали нигде. Надо не забывать, что это Украина. Здесь ветку в так же как и на Кубани, землю в ветку откнешь, и она плодоносить начинает. Вы хотите сказать, что Сталин за зерно купил все эти заводы? Не прогресс построил. Не только за зерно, но и за зерно в том числе. Все продавалось. Все, все, что можно было продать, все продавалось. А вы хотите а сказать, на... а вы хотите на... сказать, что американцы целенаправленно построили заводы для Сталина? Вы понимаете, что за свои технологии? деньги? Вы понимаете, что такое технология? Не Нет, не куда же тех... мне понимать, что такое технология? Вы ответьте теперь не мне на мой вопрос. Вы считаете, что американцы целенаправленно построили военные заводы для Сталина с какой-то целью? Да, с какой? Я так Война с Европой. Американцы собрались воевать с Европой. С, Европой с, Британией, например. с Британией, например. Нет, с Европой. Британия это не Европа. А какие интересы были у Соединенных Штатов? Как это Британия и не Европа? Европа. Ну как это? Британия это не Европа. Ну как не Европа? Это, это же Европейский остров. Нет, это Британские острова. Mm. Это а какие Европа. цели были у Соединенных Штатов? Что они хотели достичь в результате этой войны? Первая экономика в мире. выхода получателем после Второй мировой войны были только Соединенные Штаты. Ну, то есть Соединенные Штаты начали Вторую мировую войну, не Советский Союз. Советский Союз. Начал Вторую мировую войну, но вы же поймите, где заводы по производству оружия вот, например, первое танковое сражение самое большое, это было под бродами. Дубно. Сколько со стороны немцев, дубно, броды, да. Сколько со стороны немцев было, танков, и сколько танков было со стороны Ну, раз в 10 больше, со стороны Совка было. Зачем столько танков строили? Зачем? Для покорения Штаты? Европы. Это не Соединенные Штаты, это Сталин. Зачем вы обвиняете Соединенные Штаты в целях Сталина покорить Европу? Вам это кажется нет, смешным? То есть у Сталина нет, есть цель нет, покорить нет, Европу. Нет, а я вам объясню. Нет, ну подождите. Но ну я, ну вы же задали вопрос, ответ не хотите слушать. Э, сама цель существования Советского существования государства советского как, такового, как такового состояла в том, чтобы распространить собственную власть на всю планету. планету. Это даже на гербе отражено Советского государства. Планета вокруг колосит. То есть на всем мире, во всем мире. Если нет. у Сталина стояла цель покорить Европу, как начальный этап покорения планеты, так сказать, всемирной пролетарской революции, так называемой, это совершенно не, это обозначает, не обозначает, что Соединенные да, Штаты, что Соединенные в, этом Штаты в этом виноваты. Сталин в этом виноват. Ну, он ставил, он ставил цель, цель поработить цель Европу. Поработить а, не США. а не США. Ну, варвару в руки кто-то дал оружие. Это оружие создавалось на территории О, Советского на территории Союза. Союза. Что вы думаете? По чьим технологиям? Э, ну, не знаю, на тракторном, а, заводе, на тракторном в Харькове, заводе в Харькове э, работал а, инженер а, Кошкин, работал, Морозов. Инженер Рпошкин, Морозов. Они купили, они купили танк Кристи, который американцы им почему-то продали. Вы еще скажите, что автомат Калашникова Калашников сделал? Нет, конечно. Но сделал-то его Советский Союз. О, Советский Союз. Ну, почему? Но Советский Союз всегда воровал? Когда, когда, воровал. Это, когда, Он это, когда воровал. это стало редкостью? Он когда Он это стало редкостью? Воровал. Он не воровал. Не воровал. Знаете, в советское, Маркину, в советское время, в 30-х годах, из Соединенных Штатов вывезли, трактор. вывезли трактор. Ну, конкретно танк ну, конкретно с подвеской Кристи, на основе которого нет, потом на появились которого танки БТ и Т-34. И, и а основа а, была положена именно... В этом танке, в Кристе. Американцы его Американцы не оценили, его они до конца не оценили, войны не выпускали. Упуска, вы не... по ну, подождите, да я -по. закончу. На основании этих документов, которые Документы, они, купили, которые тупо они просто, купили тупо просто. Ну, потому что в Америке и тоже есть люди, купили, которым есть, насрать людей, на все, на и деньги, деньги, деньги для них главные. Которые продают свою родину, свою свободу. Такие существуют не только в России, но и в Америке, и в Германии. В России просто их больше. Что ты сделаешь? Вы знаете, кто по политическим убеждениям был Генрих Форд? Ну, при чем тут Генрих Форд? Ну, при чем тут? Ну, Если он сотрудничал ну, с гитлеровской Германией, нет, то совершенно не делает его. Но ну, у него были такие убеждения нацистские, какое-то время, какой-то период в жизни. У него, были, у него были коммунистические убеждения. Это одно и то же. Национал-социализм и социализм друг от друга ничем не отличаются. Точно такие уже убеждения Ничем были... не отличаются. Точно такие же убеждения были у Эйнштейна На, и многих, многих Ничем людей. не отличается национал-социализм от социализма. Эти люди могли просто не понимать этого а тогда. Нет, это мы условно... сейчас рассуждаем, мы сейчас с вами рассуждаем с точки зрения сегодняшнего дня. И вы пытаетесь э, подвести нет, аргументацию, нет, я... вы пытаетесь подвести аргументацию виновности Соединенных Штатов в э, развитии Советского Союза. Да, безусловно, Соединенные Штаты Соединенные продавали Штаты и технологии, и, технологии и, заводы, и заводы, и много чего. Благодаря чему Советский Союз стал одной из страной победителей во второй мировой войне. Но это не делает Соединенные Штаты э, страной, страной, которая поощряла которая бы поощряла социализм. По социализм. Вспомните, что Более было после второй мировой войны, э, так называемое движение, движение Вы Помните? Ну, особо не углублялся. Но зато в Фордово углублялись. Углублялись. Да. Ну я а сегодня углублял, я как... считаю, что у Маска, ну, Левацкие взгляды, и не считаю, что это хорошо. Но это его дело. Они живут в демократической стране, где взгляды имеют э, самую различную ну, направленность. Точно, точно такие же взгляды, как у Трампа, были тогда. Я сказал вот... про Трампа, а я про Маска хотел сказать. Ну, Трамп же является. А я сказал, это... Маск, Трамп или Маск? Маск. Угу. Точно такие же были у Рузвельта взгляды, как у Трампа на сегодняшний день. Рузвельт, с моей точки зрения, вообще был очень подвержен влиянию Иосифа Виссарионовича. Я уже не знаю, как он, на каких ниточках он бросал. но я думаю, что я думаю, что эти ниточки и называются, разведкой, называются разведкой. Конечно. разведкой конечно. И, вы, и вы можете посмотреть, кто лоббировал легализацию Советского Союза в Лиге наций. Где я могу это посмотреть? ну, какие-нибудь исторические документы. А вы можете посмотреть, кто лоббировал исключение Советского Союза и по какой причине из нацию? Это было... Или вы не углублялись? Нет, это был 39-й год после войны с... 40 Сороковой. В 1939 году война с Финляндией. Да, а Советский Союз исключили в 40 -е. Я же говорю, после войны в Финляндии исключили. Да, Советский после начала Финляндии. войны в Финляндии. А кто был э, инициатором этого инициатором. исключения? Инициатором. Ну, инициатором, я так думаю, там, ну, не знаю, честно. Так в чем Но суть и... ваших вопросов? В том, что во всем виноваты США? Вы к чему хотите подвести нашу беседу с вами? Я вам хочу сказать, что на тот момент в США были очень коммунистические взгляды. И именно коммунисты лоббировали США лоббировали вступление Советского Союза в Лигу Наций. Именно коммунисты в США строили пролетарии всех стран, соединяясь. А, это не, не наши коммунисты, не советские? Сколько было коммунистов в Соединенных Штатах, которых на пароходах потом отправляли, выгоняли из Соединенных Штатов? Да слава Богу, для Соединенных Штатов. Вот, вот. Они и сейчас там есть, я вам больше, там что, там скажу. Есть, я вам больше что скажу. В том да. суть, что суть, что это страна, демократическая страна. страна. Всегда вот надо искать выходополучателя. получателя. после второй мировой войны было Соединенные Штаты. Как на данный момент выходо получателем войны в Украине и Израиле является Китай. Украина и Израиль? Линия фронта в Украине и линия фронта в Израиле. Россия и Иран. Это все спонсируется именно mm. Китаем. То есть не Россия и на Украину напала, а Соединенные Штаты вынудили Россию напасться на Украину, правильно? Я вам сказал Китай. А, не а Штаты. Китай? Вы не слышите. Не, не услышал, мне показалось Соединенные Штаты. Mm. То есть <соединенные> это Китай а, заставил, китай заставил напасть Россию напасть на Украину. И... Именно за китайские деньги воюют Россия, Россия и Иран. Именно за китайские. Иными словами, вы вот, утверждаете, что Россия на сегодня не суверенное государство, которое является вассалом Китая. Китая. И выполняет ну, все я, желания я за Китайской Народной республики. республики. Единственное, Советский Союз был, пытался... Я спросил быть. про Россию сегодняшнюю. Я же вам объясняю. Единственное, Советский Союз пытался быть независимым все остальное время... Э Российская империя, Московия, это все были, всегда были либо улусами, либо чьи, чьими таковыми. И какой выход из этой ситуации, по вашему? Ситуация, по вашему. Как вы думаете, Третья мировая началась? Да, думаю, да. Ну, поэтому выход очень, очень тяжелый. И вы собираетесь Третью мировую провести, мировую провести, провести... на территории Кубани? Услышал. И вы собираетесь пережить третью мировую на территорию Кабани. Не знаю, как получится. А если вас отправят, воевать в Украину в Украину? Пойдете? Пойдете? Мне как бы 55, я думаю, не особо дойдет. Что-что? Еще раз. Мне 55, я думаю, особо не дойдет до этого. Я не стол не столь был уверен. Учитывая потери, учитывая потери российской армии, российской армии, я ожидаю, что будет мобилизация. Будет хотя, мобилизация я понимаю, хотя я понимаю, что политическое понимая, руководство Сашки этому, этому противится. Тяжело скрыться от второй, от второй мировой, от третьей мировой, от любой мировой войны тяжело скрыться. Ну то есть вы не видите вины, вины своего руководства в том, что сейчас ваша страна ваша против, страна моей. Будет против моей. Я вижу вину своего народа, а не руководства. И руководства, и народа. Народ выбирает такое руководство. Ну, у вас особо никто никого не, убирает, никого не просто выбирает, выбрал просто в свое выбрал время. в свое время. Всегда народ хочет иметь сильного Сталина, сильного Петра Первого. Почему вы так сильного, думаете? Там, ну, потому что уважают. А Горбачев это сопля. Это а никто. я, честно сказать, Но... я никогда не руководствовался при выборе президента Украины вот этими категориями, которые сейчас озвучиваете вы за кого вы голосовали в 2010 году? В 2010? м mm. У нас сразу в 2010, в 2009, ну, в 2010. За Юлю или за Януковича? Не за Юлю, не за Януковича. Подожди, у нас в девятом, по-моему, были выборы. Бы были, в четвертом и десятом. В четвертом я голосовал за Ющенко. Голосовал за Ющенко. В девятом, наверное. девятом, все наверное, все-таки. И в девятом за Ющенко. Во втором туле вы не могли зависеть. А во втором туре я не голосовал ни за одного, ни за другого. Понятно. А за кого вы голосовали? Голосовали. Я не вхожу на выборы. А как вы считаете, э, лучше проголосовать за проигравшего, проигравшего депутата или не ходить на выборы? Или не ходить на выборы. Оппозиции не существует. А куда же ты? А что же ты? Тік. Тому друзі, от бачите, вони намагаються е, перевернути всю історію з них на голову до гори дрігам. Вони намагаються звинуватити будь-кого. Ну, хоч ти хоч розуміє, що е, вона народу Російської Федерації е, в тому, що ця війна йде, вона величезна і вона головна. Цей, хоч розуміє, а більшості того не розуміє. І вони перекладають вину за минулі війни, за цю війну, на когось іншого, на Сполучені Штати, на Китай, на будь-кого. Жодного разу, в жодних злочинах Росія не прийняла свої вини провини. Жодного разу за всю історію росіяни не засудили злочини і свого народу, і свого керівництва. Ось з такою е, масою народною ми маємо справу. Тому донатимо на армію, тому продовжуємо це робити. Я бачу, ще 100 гривень прилетіло. Я зараз вам скажу від кого. Зараз вам скажу, скажу від кого. Дон Донован, землячим, дякую. Дякую, дякую. Дякую. На банку залетіло. Поддерживаем збірне лечения лечение пана Виктора, будь ласка. Поддерживаем и канал. И канал тоже поддерживаем. Поехали дальше.